'cause I need this whole gone. Dancing on rainbows, big fluffy unicorns dancing on rainbows. And there's nothing I can do that out of the sky, like a flash, sending me high, high, high. You rescue me, you save me. Apresenta meu baiana. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez, apresenta meu baiana. Eu vou cantar. I got plenty things you make a run for shoddy. I love Ed Sheeran, he in love with my body. Get into it, yo. Pop out with a truck. Get into it, yo. If you got a chop, get into it, yo. Like if she ain't got a butt, Motherfucker, get into it, yeah. I got him. get into it, yo. Pop out with a truck. Get into it, yo. If you go to Truck. Get into it, yo. If she ain't got a butt, fucking get into it, yeah. Girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like Childish Gambino, got that swagger. All these pussy niggas round here don't matter. All that I know is that I wanna dance with you. Moving closer before I go. Take a look in that mirror. Now tell me who's the baddest. Is it you? Is it you? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Set by the fire at night.
таких вот черепашек. Сначала мы рисуем панцирь черепашки. Я нарисовала его карандашиком и теперь стираю лишнее клячкой. Теперь я беру все нужные цвета и начинаю разукрашивать. Я уже разукрасила панцирь, теперь надо подождать, пока немножечко высохнет маркер, и тогда наводить черной ручкой. Как бы я вела ручкой, кстати, с двух сторон. И теперь мы это ламинируем скотчем и вырезаем. Что ж, эта часть у меня уже готова, только здесь немножечко неровно, ну ладно. Теперь я ее ложу и начинаю карандашиком рисовать как бы саму черепашку. Короче, намечаю и рисую. Все очень-очень тяжело. Так, ребят, это получается немного смешно, но, короче, должно быть так. И сейчас мы вот эту вот часть разукрашиваем. Короче, разукрасили, точно так же ждем, пока высохнет маркер, и тогда наводим ручкой. Кстати, ребят, по желанию вы можете делать низ черепашки, но я не буду его делать, потому что я не хочу, я не вижу в этом никакого смысла. И, ребят, мы также как бы ламинируем скотчем с двух сторон и вырезаем. Все, ребят, смотрите, у меня получилось вот так вот. Для того, чтобы черепашка могла что-либо держать в ротике, мы его рисуем. И также белой ручкой делаем зубки. Короче, ребят, да, это я на ходу только что придумала. Такой вот ротик делать, короче, мы потом его прицепим. Вот такой вот маленький ротик у меня получился. Теперь нам надо все это склеить. Видите, я тут двухсторонний скотч прицепила, короче, отцепляем и вот так вот прицепляем. Что ж, ребят, вот это вот я уже сделала. И точно так же ротик. Все, короче, я прицепила, у меня получилось как-то так. Все, ребят, у меня получилась вот такая вот черепашка. Как вы видите, она вот так вот может держать что-нибудь во рту. Вот так вот.